Привет. Я хотел бы начать с того, что сказать о людях, которые выступали здесь до меня и будут выступать после. Для меня и для многих из вас они настоящие герои. То, что они делают, их огромную титаническую работу, то, насколько они кладут свою жизнь на то, чтобы сделать этот мир лучше, это очень круто. Давайте скажем спасибо аплодисментами. Но они одни из миллиона. Они одни из миллиона людей такие, которые готовы это делать. А что если я не такой? А что если я не являюсь человеком, который готов потратить свою жизнь, сделать мир этот лучше? Что если я не готов жертвовать? Я хочу лежать на диване, ходить на работу. Я, я не хочу этого делать. Что мне остается? Мне оставили социальную ответственность, которая очень грустная, тяжелая и сложная. Отправь смс ТТТ на номер, и я не уверен, что эти деньги дойдут туда, куда я их отправил. А помоги бездомным собачкам, а помоги людям, страдающим, не знаю, это всегда все тяжело. А я обычный человек, я не готов тратить даже половину, даже четверть своей жизни на то, чтобы сделать этот мир лучше. Почему? Потому что всегда это очень грустно, скучно и тяжело. А я обычный человек, я хочу быть счастливым. Я, я не хочу делать э, грустные вещи. Я хочу делать веселые и радостные вещи. А что если, может быть, иначе? А что если... Э, вы точно так же можете менять этот мир, но получать это удовольствие. Я вам расскажу одну свою личную маленькую историю. Она, конечно, началась с Майдана. Я думаю, что очень многие здесь говорили, я буду говорить мало про Майдан. Для меня Майдан начался, когда в ноябре на Майдане побили студентов, силовики. И тогда я вышел на улицу утром, и я почувствовал себя в другой стране. Я не мог поверить, что это действительно произошло. Люди просто стояли на площади. А их взяли и побили. Просто потому что вот так. Естественно, я пошел на Михайловскую площадь, тогда была первая Михайловская. Я провел там целый день, я ходил по площади, я думал, общался с людьми, я встретил там, наверное, 90% своих хороших друзей и знакомых. Они все были там. И у всех был один вопрос. Так а что теперь делать? Как нам теперь быть? Ну, что я могу сделать? Я такой маленький человек, перед, таком, перед таким огромным государством, семьей, беркутом, страшным. И я думал, что я могу сделать. Я не знал. И я начал думать, а что я вообще могу делать? Что я могу? так случилось, что я дизайнер. Это работа всей моей жизни. И могу я делать постеры? Я люблю постеры. По счастливой случайности, то, что я могу, оказалось тем, что я люблю. И вечером после Михайловской я отправился домой, и я всю ночь рисовал постеры. Рисовал. В итоге получился один хороший. Кто знает, что это такое? Поднимите руки. Вроде неплохо. А, тогда за эту ночь вышел вот этот постер «Я капля в океане». Он очень мягкий, он не агрессивный, он очень нежный, он украинский. Но в нем есть очень… в нем получилась такая энергия правильная. Люди начали на нее реагировать. Им начало… когда мы первый раз вышли с этими постерами, ходили по улице, потом мы встречали просто эти постеры, где-то кто-то их печатал и клеил. Это было здорово. Мне это очень нравилось. Мы решили развивать проект. Дальше мы сделали сайт, на котором ты мог стать в интернете капелькой. Потом мы сделали генератор постеров, где ты мог сделать свой постер. Потому что что мы все делаем все время? Пусть кто-то еще сделает. Это было, кстати, весьма успешно, потому что постеров было порядка там, 2500. И все они были крутые. Потом мы решили копнуть чуть глубже. В каплю и понять, кто эти капельки, кто эти люди. Мы рассказали истории про совершенно разных людей: про Максима, который, бывший военный, сейчас он бизнесмен, и он каждую ночь ходил в самооборону Майдана. Мы рассказали про девочку Иру, которая пекла печенье каждый день и приносила на Майдан. Мы рассказали историю про Сашу, которая журналистка, и она делала издания просто потому, что у людей не хватало информации на Майдане все мы, да, мы сидим в Фейсбуке, мы все это знаем, мы все это смотрим, но там внутри Майдана люди были без информации. Они каждый день печатали на А3 газету и ходили, раздавали ее. А потом мы подумали, что Новый год, и какой же Новый год без курантов, обращения президента, всего этого дела, но как-то не очень хотелось смотреть выступление Януковича, знаете, чуть-чуть. А, и мы решили, окей, давай мы сделаем обращение народа Украины к президенту Украины. Первый раз. Мы это сделали, было весело. А, дальше мы сделали сайт, который мы сделали направленный на Запад сайт, в котором мы собрали всю информацию о Майдане, что происходило, почему происходило, как происходило, откуда все появилось, потому что просто этого не хватало в, в западном. Пространстве интернета. И у всего этого, у всего, что мы делали, было одно сообщение. Это было ⁇ Я капля в океане ⁇,⁇ Эки изменит Украину ⁇ Но мы говорили про то, что а, ⁇ Да ты капля ⁇ но когда мы океан ⁇ мы все изменим. Но было маленькое но ⁇ В нашем сообщении было главное ⁇ Мы не говорили людям, что ты можешь сделать ⁇ нет. Мы говорили людям «Что ты хочешь делать?» «Я не хочу идти драться с Беркутом». «Я это понимаю. И я не хочу. И я не могу». А, мы говорили «Повесь флаг украинский с окна. У тебя нет флага, повесь футболку и трусы жовто-блакитные». «Почему нет?» «Поменяй юзерпик на Фейсбуке». А, Сделай какую-нибудь, приготовь еду и отправь ее на Майдан. Тебе даже не нужно было быть на Майдане. Делай то, что в твоих силах, то, что ты хочешь делать, и то, что приносит тебе удовольствие. А удовольствие здесь самая главная вещь. Спустя время для меня родился алгоритм и понимание, что мы вообще сделали. Каждый этап крапли, который мы делали, мы получали от этого огромное удовольствие, потому что мы делали то, что мы любим мы ни секунды не страдали, не мучились, мы делали то, что мы любим. Мы не пытались сделать, изменить весь этот мир, мы не пытались изменить страну, мы просто делали то, что мы любим. И от чего получали удовольствие. Так родился алгоритм. Очень простой, с одной стороны, звучит все элементарно. Три простых шага. Первый. А что ты вообще любишь в жизни? Все любят. Кто-то любит печь печеньки, кто-то любит считать большие цифры. Кто-то любит сажать цветы. Кто-то любит драться, например. Надо просто выбрать. Второй шаг. Спроецировать это на проблему. Найти, как своим любимым делом ты можешь повлиять на что-то. Неважно что. Это может быть маленькая проблема, это может быть большая проблема. Просто повлиять. Как правило, всегда есть этот путь. И третье, это просто нужно делать и получать это удовольствие. Это очень простой маленький шаг. Я вам расскажу одну историю. Это Толик. Точнее, это не Толик, он очень похож на Толика, но это таксист Толик. А в понедельник ночью, в этот понедельник, я ехал на такси, и моим водителем был Толик. И я люблю общаться с таксистами, и мы с ним разговаривались. И он начал рассказывать про Майдан, про то, как ему чуть резиновые пули не выбили глаз, про то, как он отвозил людей, как он делал еду, сколько всего он делал там. Я сказал, хорошо, Толик, а что ты собираешься делать сейчас? Толик встал в ступор. Он говорит, ну как, я ввожу вот машину, людей, деньги зарабатываю. Я говорю, окей. Ну, а как для Майдана что ты, что ты собираешься делать дальше? Майдан прошел, революцию победил, окей, что дальше? Что ты будешь делать дальше? Толику стало стыдно. Толик говорит, я не знаю. Я говорю, окей. Толик, скажи мне, что ты любишь делать больше всего? Толик сказал мне: М -м, водить машину, возить людей, мне нравится общаться. Это так интересно, клево. Я говорю, окей. А что если ты, Толик, лично ты, раз в неделю, два часа в день будешь возить людей бесплатно? Просто так. За бензин, например. Толик был еще в большем ступоре, после чего он вышел из него и решил: Да! А что так можно? Правда? Действительно, у человека просто. Он говорит, как? Я, как я раньше не подумал? Блин, точно, да, я буду это делать. Начал мне рассказывать, как он это будет делать. Одна простая вещь, которую он будет делать, и получать от этого удовольствие. Я не знаю, делает он это сейчас или нет, но я надеюсь. И это приводит нас к тому, что до Майдана этого разговора не было бы. Разговора с этим таксистом не было бы вообще. И революция, она произошла не на Майдане, она произошла у нас в главах, в нашем отношении. А до Майдана я совершенно не думал, что а, вообще я как-то могу повлиять и как-то связан с тем, чтобы а, сделать этот мир местом лучше для жизни. Не знаю, мне было неинтересно, наверное. А, есть очень прикольный пример. Все мы были когда-то детьми. Я надеюсь, да? Все тут были детьми. Окей. И у нас была наша детская комната. На это я тоже надеюсь. И нас, родители, они говорили нам: ребята, убирайтесь у себя в комнате, наводите порядок, вы должны, вы тра-та-та. А мне было как-то влом, но ну, это как-то не в кайф. Ну, типа, круче телек посмотреть, не знаю, там что-то еще поделать. Но явно не убираться. Но вы помните тот момент, когда вы первый раз въехали в свою квартиру? Какое было к этому отношение? Свою арендованную Она была не идеальная. Это не, не был лов в Нью-Йорке. Это была ваша своя квартира. Конечно, отношение к ней потом через пару месяцев уходило, но... Но вот это ощущение того, что оно мое, и я должен об этом заботиться, это то, что очень похоже, что сейчас происходит с этой страной. А, и отсюда появляется желание, что мы должны что-то делать. Мы должны делать вот эти маленькие капельки и влиять на это. И есть второе ощущение, которое сильнее этого. Мы можем, потому что мы изменили эту страну уже мы поменяли ход истории. И это великое дело, которое нужно продолжать. Но не класть на это всю свою жизнь. Мы не герои. Мы обычные люди, такие как я. Мы не готовы умирать за страну. Но мы можем делать что-то маленькое. Мы можем делать наши маленькие героические поступки в нашем маленьком мире. А вы представляете, если 48 миллионов людей в этой стране поступят хоть раз как Толик, мы будем жить в лучшей стране в этом мире. Спасибо.